Привет, друзья! Сегодня воскресенье, а я под автомобилем. Уже долгое время, где-то год-полтора, у меня в машине постоянно, когда еду, сопровождает скрип, вернее писк. Пи-пи-пи, пи-пи-пи, пи-пи-пи. И такой надоедливый, знаете, как сверчок. Ну, вот перебрал я там сзади, пересмотрел сиденье, все. Ничего нормально. Полка на месте, все на месте. Нигде ничего не скрипит. Обратил внимание, что это где-то за бортом автомобиля, скажем так. Сел товарищ за руль, я сзади открыл дверь, еду, ничего не понятно, где-то пищит. Когда машина стоит на месте, шатаю ее вверх-вниз, ничего не происходит. Когда колеса крутятся просто по ровной дороге, не пищит. В общем, думал я на амортизаторы, свист амортизаторов, потому что менял я только амортизаторы и пружины. Полез под пружины, посмотрел, думал, знаете, вот межвитковое есть такое трение. Ничего там не трется, все нормально. И наткнулся я на одном из форумов, есть такой сайт Drive2.ru, если я не ошибаюсь, там люди описывают много чего. И вот один из постов я прочитал, оказывается, скрипит. Сейчас покажу вам. Я нашел. Такая вот штука. Вот, друзья, этот скрип. Характерно то, друзья, что когда мокрая погода, влажность или в дождь где-то попал, или в лужу въехал, скрип пропадает. Потом понимаешь, что проветрилось, просохло, и опять этот скрип появляется. Вот это вот посадочное место. Вот этот кронштейн. Я сейчас сюда по ходу дела просто подмотаю изоленту, посажу обратно и все это дело зажму. Ну и проверим скрип по дороге в обратную сторону домой. Я думаю, за 600 километров, 650 вернее, там покажет, работает такой лайфхак изоленты или не работает. У нас вообще все с помощью молотка зубилой какой-то матери ремонтируется. Итак, друзья, 650 километров проехал, проверил. Ничего не скрипит, не репит. Устал, конечно, как собака, но доволен, как ребенок. Ничего не скрипит. Я почти 2 года ездил, такая башка. Я перебрал всю ходовую, я пересмотрел везде все сайлентблоки, там все. Ничего не могли найти, поднимали на подъемнике, все нормально, все поменено и скрипит. Вот такая вот ерунда может быть. Просто тросик, вернее кожух тросика. Я думаю, что тот, кто испытал этот скрип ужасный, надоедливый, и кому я этим видео помог, готов поставить 10 лайков. Так что ставьте лайки, подписывайтесь. Всем спасибо, пока. До новых встреч.